полукруглый камин, очень красивый, камин встроенный, с шелкографией позолотой, сделан из МДФ, в отличном состоянии. Огонь реалистичный. Есть пульт управления. Диммер — это регулировка пламени. Пламя медленно затухает и разгорается. Вы можете выставить вам в нужном положении. Камин работает на 2 обогрева. Вот сейчас пламя затухает. И начнет опять разгораться. Вы можете выставлять себе нужное положение. Включаем обогрев. Он идет вот отсюда снизу. Сразу пошло тепло, то есть идет, прямо на пол. Так он светит в темноте.